Снятся усталым спортсменам рекорды. Снятся суровым поэтам слова. Снятся влюблен в огромном городе необитаемые острова. Самые дальние, самые тайные, ветру открытые с трех сторон. Необнаруженные, необитаемые, принадлежащие тем, кто влюблен. Даже отличник очень старательный не запомнит со школьной скамьи. Ведь у влюбленных своя география, ведь у влюбленных карты свои. Пусть для неверующих это в новинку, только любовь предъявила права. Верьте, не сказка, верьте, не выдумка, необитаемые острова. Все здесь простое, все самое первое, ровное, медленная река. Тонкие-тонкие, белые-белые, длинные-длинные облака. Ветры, которым под небом не тесно, птицы, поющие нараспев, море бессонное, словно сердце, горы, уверенные в себе. Здесь водопады литые, летящие, мягкая трепетная трава, только для любящих по-настоящему эти великие острова. Двое на острове, двое на острове, двое и все, а над ними гроза. Двое и небо тысячевёсное, двое и вечность, и звезды в глаза. Это не просто, это сложная любовь сто крат. В городе стихшем на перекрестках желтым огнем светофоры горят. Меркнет оранжевый отблеск неона, гаснут рекламы, гудение прервав. Тушатся окна в необитаемых островах.